Тяжело осознавать то, что у тебя может быть дома больше никогда не будет. Я не знаю, сможем мы вернуться домой когда-нибудь или нет. 33-летняя Катерина Важдаева каже, народилася родилась и всю жизнь прожила у Краматорске. Там одружилась, народила доньку, працювала. После початку полномасштабной войны жизнь родины кардинально изменилась. Первый раз туда вы выехали с ребенком, потому что начались сильные обстрелы, и нам обрезали все логистику продуктов, магазины пустые полки, нету газа, нету света. Некоторые люди там жили, готовили печки во дворах, себе строили из кирпичей, чтобы что-то готовить есть. Но я с Дианой уехала. Коммуникации не было год. Целый год там вообще ничего не было. Во всей Украине есть, а на Донбассе нет, в Краматорске. Но это вообще не весело. До Сумщини Важдаєви потрапили не одразу. Жили в Харкові, Львові, побували в Польщі. Декілька разів намагалися повернутися до Краматорська, але коли життя під обстрілами стало зовсім нестерпним, переїхали до Бездрика. Тут каже жінка, її зустріли тепло, надали житло. Родина сплачує лише за комунальні послуги. Я ж спрашиваю, там, що купити овочі підовочіта, -то, тому що в магазинах тут немає, а в місті не їздишся. Вот а, а, а нічого нету. Я у дівчат там то купити, то купить. Ані мені то ящик помідорів, то ще шота, -то, то денег не надо, але ну, сильно допомагали. Ми зайшли в школу, нам показали повністю екскурсію. У мене ребенок первая жизнь мам. Я хочу в школу. Она довольна, їй нравиться, і друзів неї тут много. Они вже в лагері їздили. Укрематурську родина жила у приватному будинку, займалася господарством. До полномасштабного мы там... Я работала и продавцом, потом что бройлерами занимались. Дома я сильно помогаю военным, очень сильно. Вот, потому что у меня, у меня как бы с родителями отдельная тема. У меня мама живет в Москве, я здесь, я бандеровка. И у нас как бы, ну, как бы война. Пришлось выезжать, потому что стало сильно опасно. Катерина додає, востаннє була вдома 8 місяців тому я же общаюсь со всеми, кто там еще есть, очень много людей повыезжало, и те, кто выехали, собираются выезжать. Ну, мы не то чтобы уверены, но мы, мы готовы уже к тому, чтобы у нас там не будет дома больше. Потому что, допустим, вот наш поселок Матернок, следующий идет Камышеваха. С Камышевахи уже принудительная эвакуация. У нас на поселке дроны разбивают мирные дома, в крыши, автобусы. Я думаю, что некуда будет возвращаться. И если это будет, не дай бог, оккупированное, то там точно ничего не будет. И, и, уехали мы только потому, что, чтобы не остаться, не дай бог, в оккупации, потому что я не готова жить на той стороне. В апреле я приезжала последний раз туда на неделю, и все. Женка каже, життя під на змінює людей. Настолько суровые люди с Донбассом. Мы, не раз, мы один раз, когда первые первые только взрывы в 22 году слышали, мы один раз спустились в подвал со всеми соседями в одном доме, разошлись, и больше мы в подвал ни разу не спускались. У меня ребенок даже не просыпается от взрывов. Самое горькое, наверное, то, что может быть вообще у человека и у детей, что привыкли все к войне. Нам говорят, ну а что вы там в суммах сидите, там же тоже громко. Я говорю, то по сравнению, говорят, то, что творится в Краматорске, тут вообще тишина идеальная. Катерина говорить: поступово облаштовуються, але мріють про дне повернутися до рідного Краматорська. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.